Рассказывайте. Как зовут? Саша. Саша, рассказывайте. Ситуация какая? Значит, я приболел, кашель у меня был сильный. Пошел к родителям трусить дорожки, жена заставила. Они такие пыльные были, что Ну, в общем, я говорю, что-то... да, аллергия пошла. То есть сильный кашель. Ну, дней 10-12, пока я не понял, что это аллергия. Вот такой жуткий кашель. И после этого я думаю, что у меня вот это сорвал позвонок. Что кашлял и сместил? Да, очень сильно. Ну запросто может сместиться, только Да. Аллергия. Дело в том, что это не аллергия, а аллергическая реакция. Да, Аллергическая реакция тоже по этой причине, что где-то что-то заспазмировано. Да, да. И потом я почувствовал, что, ну я как бы спортсмен сам, но почувствовал, что у меня как шея начала что-то прострела. И позвонок я начал наклоняться и уходить сюда, ну таз уходить. Я там обратился там к товарищу, он хороший специалист, массажист. Он мне один позвонок он поставил мне на место. И что не полегчало? Не, мне полегчало. Мне намного легче стало. По пояснице. Да. У меня еще там есть один зажатый позвонок. И я А его... что же тот не поставил? Потому что он занят, он модный, у него там крутым всем делает, там в нашем городе миллионером. Он говорит, Саша, мне надо молоточек, его там убивать, но надо вот как-то... Кто говорит молоточек убивать? Вбивать молоточек. Кто говорит? Он говорит, аккуратнее. Ну все, тогда все можно Но дальше не рассказывать. в общем, меня эта проблема сильно беспокоит, потому что у меня головные боли, я его ощущаю, это смещение вот здесь, я его чувствую, позвонка, и в пояснице тоже смещение, и я его тоже пальцами нащупываю. Да, сны снятся. Сны снятся. Ну, конечно. Часто. Это нормальная связь. Ну, так, я же просто так спрашиваю. Если они не снятся или редко снятся, то я же свои там выводы делаю. Редко снятся или часто? Ну, снятся. Ну, редко, да? Или часто снятся? Каждый Нет, день снятся? Нормально, да. А? Ну да, нормально. Ну, хорошо. Ну, Давление какое? Нормально давление. И со сном проблем нет? Тяжело мне, потому что у меня голова болит. Вот это правая часть. Правая часть головы. Давно болит? Болит, но я делал МРТ головного мозга, я думал, что ну там как бы все нормально. Сказали, это другие проблемы. Я же спрашиваю, давно болит? У меня была травма головы давно. Голова гудела. Но сейчас она начала после вот этого кашля больше Просто болит. болеть, да. Правая часть, вот эта часть. Ну тут ничего такого страшного нет. Ну есть там смещение, там немножко протрузии, там таки что-то повыдавливало немножко. Ну такого опасного ничего нет. Так голова сколько лет болит? У меня было сотрясение, это лет 8-9 назад. Вот так. И вот это она сколько болит? Я боксом занимался раньше, да. И у меня была травма, было сотрясение. И после этого она начала гудеть у меня. Гудеть перестала? Она года 2 гудела, потом перестала. Года 3 не гудела, а потом снова начала гудеть. И сейчас гудит? Да. Так вот надо с этого начинать, что еще и голова гудит. Да. И сейчас она гудит, вот сейчас гудит? Да. Хорошо. Ком в горле бывает? Нет. Ну, Она гудит или шум в ушах? Или как? она гул такой, как высоковольтная провода. Какая? Правая сторона? И правая сторона у меня сейчас чувствуется, да. Что она затянута? Или чувствительность, или чувствительность на правой стороне хуже? Да. Ага. А правый глаз что? Одинаково видит? Одинаково. И ухо слышите? Да, одинаково? Только гудит. Левая чуть хуже, левая. Левое хуже. Ну, потому что, наверное, удар. Да нет, я же спрашиваю, почему. Нет. У каждого человека Да, свои я- мысли, но они могут быть правильные, могут быть... Ну, нормально. Хорошо, так, Саша, да? Да. Саша, кофту снимаем, цепочку снимаем. Угу. Так, давление нормально. Да, я его даже не меряю. Ну, сейчас померяем. Если ухо гудит, то может
быть и ненормальное. Ну, я так думаю, так это ваш номер пикает. Знаешь, на Киевстаре нет связи, а на МТС есть. Я звоню и на... Значит так, Да. а мы-ка так встаем по линии, лицом туда, пальчиками по линии, я посмотрю перекосы. Не, ну по линии, вот А. линии. Не. Так само, только что вот линии. По любой. Какая нравится линия? Давайте так, да? Вот так? Так, чтобы пальцы одинаковые. Во! Ага. Ну и стоим, руки повесили, ничего не прижимаем. И стоим. Так вот, тут у нас 4 пальца, а тут только 2. 4. Угу. И тут 2. Да. То есть стоишь вот так. Ага. Левая сторона затянута. Понятно? Угу. Так вот, правая сторона держит за себя и за эту сторону. Угу. И потому и пол голови правий болить. І тому гудить Да. там, а не за того, що вдарили. Угу. Може і вдарили, звісно, але це по другій причині. Якщо б то, що удар був, ну я думаю, що воно б не було Да. такого, що то потухло, то погасло. Ну, коротше, садимся лицом туди. Запомнили, 4 слева, 2 справа. Хорошо. Ну-ка, руки повесили. Раз. Голова не поворачивается. Ну, як, поворачивается, ну, наполовину. Ну, А сколько лет? 57. А, 57. Ну, на 57 це ще й более-менее. Могло бути і У хуже. меня в жене 24 года. Ох, хорошо. Надо, чтобы было состояние Ну нормальное. так вот. Ручку давайте Я сюда. же говорю. А у Александр. меня, как бы я и в качалку ходил, а не хожу, потому что и мышцы... Так вот, начали- что я скажу сразу. А. Тут я сейчас с первого сеанса сделаю лучше. Ну тут я так понял, что крепкий миофасциальный синдром. И если будете выполнять мои рекомендации, поїздите, полічитесь, значить буде набагато лучше. Если вот так, що один сеанс, ну сейчас поправится, может что-то держатиметься, что-то не, ну те что-то гудит, шумить, Да. это говорит уже давно миофасциальный синдром. І що там він поправив, я не знаю, може чуть легше стало, но Нет, перекос есть. крепкий. У меня несколько было, а он одну последнюю. У меня было хуже. Да. Хорошо. Хорошо, что хуже не сделал. Нет. Потому что если быть молотком, то это ужас. Так не надо робити. То вже ті, що б'ють, крутять і хрустять, не понимают, как это происходит. Не надо ничего крутить, не надо хрустить, не надо бить молотком. Я уже... Все, пока не скачает, можно говорить. Что я уже? Я уже в таком состоянии, думаю, Теперь молчи. Я думаю, что в таком состоянии что... давление нормально не будет. Просто чувствую себя нормально, потому что оно подстроилось. Уже его не чувствуешь. Просто